Представляє програму віддіоальмана. Здравствуй, сонячна даль. Учасниця літературного конкурсу присвятила її своєму улюбленому куточку на землі Криму. Таї. Її... Перлині. ялки. Ярина дуже схвильована останніми подіями. Мріє про те, що Крим знову буде українським. Коли вона була в Криму, вона зробила отаку саму фото. Правильно, це там зроблено в Криму. Авторка пише свої вірші та прозу вже майже 10 років. Вона аматор, яка дуже поважає слово. Збірка віршів життя, радість та світло вийшла двома невеличкими тиражами по 200 екземплярів російською мовою. Останній вийшов у 2009 році. Ілюстрації до книжки надав Жорж Іванович Шанаєв, голова художнього журі нашого фестивалю конкурсу. Це віди Криму таких. Бачите, написано присвячує Криму. А ось це Олексій Іванович Партянніков. Представляю вам його. Серію картин, присвячених Криму, для відеоряду надав Олексій Іванович Партянніков. Член художнього жирі нашого фестивалю конкурсу. Дизайнер живописець, А також... Гарна людина. Mm -hmm. no. І ви зможете подивитися, як поєднуються його картини, види Крима, які зараз він годує для своєї окремої виставки, і вірші Ярини. Дивитися, слухайте та насолоджуйтесь. Пані Ірине, будь ласка. Здравствуйте, сонячна даль, берегов святих, Дубрава, здравствуй, міра, благодать! Нежность, радость духа, слава, Горизонта нить седая, над форосом восседает, море черного волна голубым заливом приливает. Здравствуй, исполинов, ай я радь, гремучих, славных и великих. Здравствуй, солнце и природы, мать, Любовь над Крымом, умножая кликом. Котерок души плывет к морю черному с приветом, Цветов лаванды, вишни мед нас манит девственности светом. Здравствуй, бирюзы, кристальные кружева, Самолетики из белых чаек, Здравствуй, небо гром, и снова синева, Улыбок, встреч и снова случайных. Наступна гордына, «Я ж мог в саду магнолия». Свету магнолия, вереск и нарцисс. Соединились краски, ветер, стих, в ожидании весенней ярмарки любви. Возможно, чтобы в мае, друг мой, в одно время цветы в саду цвели. Возможно, милый, только в Ялте. И кипарис, и пальма, ель, сосна тянут к солнышку побеги. Весна. Пришла весна на побережье Ялты, а с ней запоздатая любовь вот моя. Бирюзовый цвет морской волны вижу, чем называется. Бирюзовый цвет морской волны играет с берегом привольно, Маяка огни чуть-чуть видны, И море зябью дышит вольно, Дельфин заигрывая с чайкой, присвистывает чудо песнь. Девчушки, прыгая в скакалке, Не думают на лавочку присесть. Баклан ныряя за уловом подружку хочет обогнать. И словно ласковым покровом Нас море хочет всех обнять. Поддерживайте нас. Виноградники. Весна на Черноморском побережье. Виршик называется. Весна на Черноморском побережье. Последний уже цвел подснежник, И ожидая жара солнца и загара, по набережной Ялты снуют недаром Скромный немец, экзальтированный грек, Наш украинец и финн белый, как снег. На всех нас хватит солнца и тепла, Весна на побережье Ялты, весна. И повидавший виды итальянец, Веселый дядя-американец, Записывая шум волны в мобилу, Спешит запечатлеть весенний танец. Природы возрождения, силу, Ну где еще весной так красиво? Яшмала Бухта Облака целуют горы Верш называется Облака целуют горы Вышла ялта из неволи зимнего стояния Крым открыт, а с ним и море Солнце луч играет вольно, небо преломляя Чайки стаями кружатся Белым облачком ложатся, море украшая Майским цветом все смеется, Тихой поступью продется, Парадизом искушая. Кипарис, обняв магнолию, Под конвуз жасми настроенную, В ялтинском раю благоухает. Сделав шаг вперед, попробуй Не свернуть с дороги, Где глаза от счастья сверкают. Рай небесный опустился, На земле он воплотился, Здесь, в горах и море, В зелени веками Ялту. синее море Разлилось у Ялты просторно, Диск солнца с закатной кровью Уходит за горизонт. И где-то вдали, в океане, Скучает моряк по лиману, По девочке с рыжей челкой, Бокал вина из бочонка. Черное синее море Ласкает суровый форос, И кривую каймою Ложится к коленям елчан. Дом теплоход подплывает, Туристы одежды срывают, С твоей волною обняться хотят. Осмешка Лита, Крым Александрийский порт, Сакартина Вирш, Нежностью возьму с собой, правильно? Нежностью возьму с собою кусочек неба над айпетри. Прихвачу любовь в разлуку, с волной, захваченной ветром. Я возьму чудесную мечту и с дельфином в море запущу. Пусть порадуются все на свете. Есть райский уголочек на планете. Воды с гор несутся шумно в море. Ялта с солнцем будет вскоре. Сохраню в ладошках волшебное тепло. Я с тобою, Ялта, куда б меня не занесло. Да? Голос вперед меня. Да. Я как, и так видишь, как я устала от тебя, столица. Как я устала от тебя, столица. От тусовок, пробок, смога и машин. Оставляю сына, друзей всех лица. Все бросаю сразу и уезжаю в Крым. Не хочу я ни в Париж, ни в Копенгаген. Буду там чужая среди своих. Я от ялты без вины, как пьяная. Воздух терпкий, крепкий, чаек крик. Крым любимый, полуостров милый, Дом под небом с распахнутой душой. Всеми ты любимый, и нашими, и теми. Море черного прилив крутой. Гор гряда, нахохлившись под снегом, Как голубей семья над Ялтой устоят, Словно охраняя природы оберегом, Крым от глаза любовью ангелов ребят. Маяки Айпетри в вечном карауле Приглашают яхты с парусом крылом. Какие бы ветра религии в нас не дули, Все равно с друзьями соберемся за столом. Дорога мне тюбетейком улыбах чесарая И фата воды из водопада усанчу, Православный крест над горою красная, Язык любви с тобою, крым, живя учу. Рай зимой под солнцем с морем обвенчался, В Ялту я спешу, как в дружную семью, Словно к маме еду к морю, с Киевом прощаюсь. Бокал вина, твой поцелуй, и ничего я не прошу. Что-то они очень хлопают. Мне это не понравилось. Ветер заплетает сосном косы. Ветер заплетает сосном косы. Девичество, прощальная пора, Печально смотрит на горные откосы И реку быструю из света серебра. Хрусталь воды звенит девичьим смехом, И серебро блестит ее расплетенной косой. Казалось, все ущелье покрыто грехом, нетронутой природы, красоты простой. Здесь Чехов записала о сестрах пьесу, а Бунин крепко с музою дружил. Здесь трех сестер кружевную завесу, ущелье из трех гор нам крым сложил. Как я люблю тебя, сияние сказки, поляны девственность и хвой аромат. Эх, запрячь бы детство своего салазки, и жизнь соединив с тобой, пустить бы вспять. даль. И морского воздуха кренится И пустынный необжитый пляж, Как родник души моей струится, Берега лук и призрачный мираж. Волна колечком сердце обнимая, От Ялты до Ливадии бежит, Любви моей небесной принимая, Всю музыку и слог, яриный стиль. Под парусом избыточной надежды, Как братья-близнецы дворцы стоят, И море черной волной, как прежде, Ускал Айпетри, меряет наряд. Корабль моей судьбы плывет, качаясь. По морю черному, тихонечко к тебе. И пирса, твердь бетона, к нам ласкаясь, Несет слова признания судьбе.